Хочу прочитати вірш тані Михайлик з міста Диканька, інвалід третьої групи, з Полтавщини також. Я пращурам клоняюся до земно. Як річка починається струмка, бери початок, де не стримні води. течи собі і не пересиха. Ми всі берем початок з родоводу, Спасибі вам і мертвим, і живим. Я пращурам клоняюся доземно за те, що дарували щастя всім, і сонце, і життя, і небо, землю. Спасибі вам за ваші мозолі, за труд, прадавній на землі. Спасибі, Спасибі вам за те, що ви жили і засівали землю нашу хлібом. Спасибі вам за дочок і синів. За те, що в лихоліття їх зростили, части, яка із хліба на столі, сім раз на пів між дітьми поділили. Спасибі вам за наше українське щире слово, за вишитий рушник і барвінку цвітрясний на ньому, за те, що ви в сороці спо одна сходили світ цей босими ногами красиві як сама земля, так схожі своїй мудрості з богами. Ще, вірш сусім називається, що між нами є теж така наша трошки українська у Лежаєм. Лежали в больниці в палаті одній. два тяжко тяжкобальних чоловіка. Один окошко лежал, а другой у двери, где не было света. Один постоянно в окошко глядел, другой лишь на краску дверную. И тот, что у двери, узнать захотел про за окошком иную. С готовностью первый ему рассказал, что видно ему из окошка. Там синяя речка, дощатый причал, и ходит по берегу кошка, плывут по небу. Там облака причудливые, как зверюшки. Сидят на причале два рыбака, и с внуком гуляет старушка. И так каждый день. То про сказочный лист рассказывал, то про влюбленных. Другой же сосед перестал даже есть, считая себя обделенным. Он мучился злобой, и зависть росла, его постепенно съедая. Не мог он понять, почему же была Тут несправедливость такая. Однажды сосед у окна за ним мог. Да так, что не было сил разогнуться. Он стал задыхаться и даже не смог до кнопки своей дотянуться. Другой же сосед мог на кнопку нажать и вызвать сестру милосердия. Но он не нажал, а остался лежать, глаза закрывая усердно. На утро сестра милосердия пришла постель поменять за покойным. Сосед попросил, и она помогла занять эту самую койку. Когда же он в окно наконец посмотрел, на шее задергала Свена. Он вместо того, что увидеть хотел, увидел глухую высокую стену. Он был потрясен. И сестре рассказал про тихую, чистую речку, про сказочный лес, про дощатый причал. И небо в кудрявых овечках. Ах, если бы он видел, сказала сестра, всю жизнь он слепым оставался. Зачем же тогда? Тут больной прошептал. Да он вас утешить старался.